И я рад представить вашему вниманию артиста Московского театра эротической пародии, друзья мои, да, вот так вот. Итак, встречаем Фэнси Мэн! Молчите, молчите, прошу, не надо слов. Поверьте, бродяги и поэту, на свете есть город моих счастливых снов. Не говорите, что его нету. Он знойный, он стройный, он жгучий, брюнет. Там солнце и музыка повсюду. Там все есть для счастья, меня там только нет. Так это значит, что я там буду. Должна вас предупредить, молодой человек, меньше 50 копеек я не беру. Может, тебе дать еще ключ от квартиры, где деньги лежат? Молодой человек солгал. У него не было ни денег, ни квартиры, где они могли бы лежать, ни ключа, которым можно было бы квартиру отпилить. У него не было даже пальто. В город молодой человек вошел в полосатом пиджаке в талии. Его могучая шея была несколько раз обернута старым шерстяным шарфом. Ноги были в лаковых штиблетах, носков под штиблетами не было. Звали молодого человека Остап Бендер. Из своей биографии он обычно сообщал только одну подробность. Мой папа был турецко-подданный. Ну что, отец, невесты в вашем городе есть? По-моему, кобыла невеста. Больше вопросов не имею. Начать карьеру многоженца без дивного серого в разводах костюма было невозможно. При случае этот вариант сулил многое. Да, в таком доме и без невест. Знаю, я решил вчера от нашего знакомства, ибо ирония судьбы, не спаславшего нам этот своего рода сюрприз. Остап неожиданно для себя объявил ей такой длиннющий, двусмысленный комплимент, что даже не смог довести его до конца, несмотря на все старания. Господи! Не бойся, это еще не белая горячка. Я по свету словно птица, преодолевая жизни путь. Изредка, иногда, как говорится, я хотел забыться и заснуть. Дайте кораблю минутный отдых, завтра он идет своим путем. В дальних путешествиях, сражениях и походах я клянусь, забуду обо всем, но в этот час, когда рукой своей я ласкаю вас, когда любовь за тобой и любит правая нас с безумной силой. Я тихо, но стояю, я женюсь на ней. Поймите, милая, поверьте, милая, а вы мой кумир, я не покину вас. За безумной силой я тихо повторяю. Поймите, милая, поверьте, милая, мой мир, я не покину вас. В этой позе она встретила рассвет.
Вы еще здесь? Ну что ж ты не идешь ко мне, моя курочка? Тише, девушка, к чему такие необузданные желания? Женщину украшает скромность. Кто тебе жить мешает? В таком случае наши взгляды на жизнь диаметрально противоположны. Согласен на развод. И разошлись, как в море корабли. Уходя в дальнейшее пространство, не уходи, товарищ Бендер. Я блесну непрошенной слезой. Я сама сейчас заплачу. Страсти, как и в счастье, все мы ищем постоянство, но ничто не вечно под любовью. Ну что ты истерзел? Может быть, вы скажете кому-то. Че, скажи, кому мне говорить? Где-то на закате ваших лет. Ах ты, мерзавец! Все-таки была, а была одна минута той любви, какой уж больше, извините, нет.